Всем привет! Вы на канале Милана Шоу. Сегодня мы будем распаковывать Для Барби кухню. целый большой комплект. Вот такой. Покажем поближе. Вот здесь тостер. Стаканчики какие-то. Это, наверное, посудомойка. Микроволновка. Плита с кастрюлечками. Даже раковина. И еще какой-то шкафчик с посудой. Поварешки висят. Ну что, открываем. И еще мы распакуем вот такой комплектик. Еще заказали посудку. Правда, на побольше. Ну, посмотрим. Ну да. Открываешь там? Угу. Так. Да, помогу. Да. Смотри, как упаковали так сильно. Опа. Оп. Ну-ка, уже получится достать? Это двойная Ого-го-го-го. пластмасса. Давай ее так перевернем. Вот так, раз ее. И вот отсюда будем доставать. Угу. Вот так. Угу. О, все, так, вытащили из коробки. Угу. Как открывается. Так, ну что тут еще открутить? Дверцы. Хоп. Ничего такого. Ничего такого. Вот здесь куча посуды можно достать, отклеить. Да. Здесь надо немного чего отклеить. Да, и тут тоже, ты знаешь. Вот я освободила поварешечку с ножиками, лопатками. Так, кран, посмотрим. Кран крутится туда-сюда. Две мойки. Здесь нет, это ничего. Дверца. Открываем. Ой, внутри не той стороной картонку поставили. Смотри, у тебя будет в шкафу кверх ногами посуда. Ну, мы попробуем переставить эту картонку с картинкой. А то посуда вся висит кверх тормашками. Ну а что, честный обзорчик. Так, а здесь... Ну что, открываю, наверное. О, смотри, сколько там всего. Или ты будешь что доставать? Давай ты. На. А я пока что-нибудь еще откручу. Какую-нибудь проволоку или скотч. Следующая часть. Да, здесь вот мы скотч снимем сейчас. О, смотри-ка. Интересно, эта плита работает на самом деле? Что-то тут вроде нажимается. Я не пойму, куда батарейки вставлять. Интересно. А куда батарейки-то Вот вставляются? так. Ага. О, это стаканчики. Угу, прикольно. А, Милана, ты так смешно смотришься в дверце шкафа. Ку-ку. Смешная. А, вот, я нашла. Сейчас плита заработает. А, вот здесь, оказывается, язычок. Смотри, все, вытащила. И сейчас, наверное, будет плита работать. Так, жму. Нет, не работает. Почему? Так, может, я что-то не понимаю? О, все, заработало. О, вот, все, горит здесь, свет светит. Это надо было нажать, оказывается. Вот здесь стаканчики, вот здесь стаканчики. Много стаканчиков. И еще вот здесь стаканчики. Ой, куча посуды. А вот здесь, смотри, нажимать надо было. Нет, какую я нажимала? Вот одна вот эта. Вот. Все, с плитой вроде все ясно. Там пирог готовится. О, пицца, все там готовится у куклы, круто. И еще ящичек. Угу, сверху. О, сверху еще там баночки всякие на картинке. Так, ну тут вроде с плитой все разобрались. Вытяжка. Все, это работает, хорошо. Что еще у нас где проверить?
Ничего не надо, мне здесь проверить. А вот это где тостер? А здесь, не, кажется, ничего здесь не работает. Милана такая смешная, в окошечке торчит. Ку-ку. Так, сейчас будет. Так, вот эту сейчас исследуем часть кухни. Обследуем. Так, здесь верхняя полочка. Верхняя полочка. Что тут у нас? Бутылки какие-то стоят. Микроволновка. Просто, без звука. Microwave. И внизу посудомойка. Ух ты! Это часть с микроволновочкой и с посудомойкой. Ух ты, какая тут посудомойка! Там на самом деле корзина для посуды стоит. Представляешь? Да. Она выдвигается или нет? Нет. Ну просто туда закладывать будешь. Не хочет выдвигаться особо. Сейчас мы вот эти все штучки вытащим. Очень много. Смотри, еще здесь тебе распаковывать и распаковывать. Ой. Да, еще очень много. Еще на верхней полке у тебя, да? О, сколько всего-то. И еще вот эта посудка. Кофейный наборчик. Столько всего. Расставлять и расставлять, да? Да. Поднос туда тоже, думаешь? Ничего себе. А я пока вот кастрюлю эту распакую. И сковородку. Да, подносик будет лучше. Так, вот сковородочка. Вот кастрюлька. Можешь ставить на плиту? И еще целый комплект. Тут тостер, он такой смешной, с хлебушком. Открою его. Ой, все вылетает. Молочко. Это, наверное, в холодильник будет молоко. Смотри, молочко. Тарелочка вот еще. Ну, тостер очень смешной. Он, наверное, ничего особо не делает, вот так просто. О, сидят хлебушки. Хоп, готовы. Ну, что такое? Тостера точно у нас еще не было. Да. Тарелочки. Так. И еще куча каких-то баночек, стаканчиков, кружечки. Тут кофе. Ой, у меня тоже один укатился. Кофе. Что это? Сок, может быть. Стаканчики. Это стаканчики вообще такие маленькие. Ну, вот это кофе же, банка. А, да, точно, стаканчики. И кружечка. Чашечка. Все. Расставила посудку. Все. Да, вот. Угу. Теперь что? Туда же ставить. Угу. Так, на плиту, наверное, не надо тостер. Тостер вот на эту ставится, на полочку. А туда, а то поджаришь тостер. Вместе с тостами тостер поджаришь. Туда сковородку надо и кастрюльку. Главное, чтобы у нас вся кухня в дом теперь влезла. Да. Еще тут кругом. Смотри, посудомойку можно положить еще посуду. Да. Сейчас напачкаешь и помоешь. Ой, какая тарелка.
Да, серебряная тарелочка. Я таких вообще никогда еще не видела. Это под чашечку она или нет? Просто так тарелочка себе? Да. Можно и в шкафчик что-то убрать. Вот. Ну что, положим что-то помыть теперь? Ой, что-то запачкало. Надо на полочке потом. Да, я уже положила. Оп. Корзину мыть. Белье. Мыть посуду. Можешь положить что-то туда и помыть. Еще в микроволновку что-то поставить. В раковину. А вон у тебя еще ж кастрюли на полке. Ты убрала их. Так. А мне кажется, она не работает. Это просто понарошку. Открываем. Все, помылась уже? Ну что, откроем еще эту посуду. Вот она. На, вытаскивай. Я только сейчас разложу все. Да, а потом будем в дом ставить, да? Угу. Так. Они такие легкие. Очень легкие, да. А я думала, что это стеклянные. Не, пластмассовые. И ложки такие, чтобы размешивать получше. Как поварешки прямо. Да. Кофейничек, сахарница. Легко вытаскивается. Да. Потому что они легкие. Выпадают так. Вот такие кружечки. Кофе. И ложечка. Оп. Ням-ням-ням. Ничего себе, какие ложки-то. Такие большие поварешки прямо. Точно как поварешки суповые. Да, вот поставь их на блюдце. Кружечки. Кружечки на блюдце надо. Угу. Наливай туда кофе. Ложечкой сахар там можно, да. Влезет ложечка в эту сахарницу, интересно? Нет? Ну так, через край насыпать. Вот, а это сливочки, да? Что это, сливки или сметана? Молоко. Молоко. Ну да, ну это, наверное, для сливок. Угу. Везде кофе написано. Ой, какие они легкие, точно. А у чайника даже крышечка есть. Да, так всегда. Угу. Ну что, сейчас будем ставить в дом? Да. Все, поставили кухню. Кухня оказалась немножко маловато. Ну ничего. Нормально будешь играть? Да. И все, всем пока. А, и не забывайте ставить. Лайки. Точно. Всем пока. Пока.